Но когда на скамейке сидишь, выносливость восстанавливается. Да? Да. А когда на бутылке? О, она в стрингах? Ну-ка, ну-ка, надо посмотреть. Так. И туда смотришь. А куда мне смотреть? Я и так помираю уже. Шутки, приколы и фейлы. Все это и не только вы найдете на канале Игры Руш. Автор канала делает качественный и веселый контент. Давайте его поддержим, а также не забудьте передать привет от меня. Ссылка находится в описании. Дамы и господа, рэп-баттл. Унитазоголовый против трубоголового, против большой сирены, против сиреноголового. Да, вы столкнулись с трубой новой головой. Это значит только то, что я отправлю вас долой. Перечить мне на батлах, это лютый мавитон. Сирена был прекрасен, теперь хайп не ловит он. Где же ваш телевизор, где делся светофор? Унитаз, пойми, друг мой, в тебе заложено говно. Здесь появился новый моб, его имя Мегахорн. Это большая сирена, как и все вы, огребет. Встречайте дебют большой сирены. Все это время я сидел в тени незаметно. Я управлял здесь всем, вы мои марионетки, раздал вам роли. И как всегда все сделал отменно. Благодарите меня, что вы явились на свет. Я дал вам жизнь, дал свободу в батлы абонемент. Наверное, больно вам понять, что все досталось-то мне. Я ваш лучик надежды, что спрятан в отмену. Вы решили себе взять этот успех и мигом забраться втихую наверх. Воюя друг с другом, забыли обо мне. Я не заметен, но вижу все, я вовсе не слеп. Я снизошел сюда забрать свой хайп и заслуженный хлеб. Эту славу, биты и батлы в целом все. За счет чего вы хайпили, теперь-то все мое. Теперь я дурачкам устраиваю свое шоу. Отец забрался на трон, время пришло. Надо много фраз, чтоб донести, что тут лидер унитаз. Пишу историю свою и свой рассказ. Тут территория моя и не для вас. Я самая опасная, обосранная мразь. Самый лучший из цепи, с этим мало кто спорит. Пока вы батлите на чужом поле, я в своем доме снесу врагов. В один миг заберет их кома среди вас всех. Win, унитазоголовый. Хоть отец большая сирена, это все глупости, просто неверная. Культовый перс, я современный. Ты это тень, что просто наследию для того, чтобы хайпить на фоне. Так же и ты трубоголовый, как унитаз, светофор, телевизор и толпа неуклюжно созданных клонов. Мой рэп — это то, что всегда на повторе. Все боятся меня, а вы со мною батлить недостойны. Для вас выступает сиреноголовый. Я служу основой, и на батле главное мое слово. Кто победил? Кто следующий? Теперь решай.